Здравствуйте, меня зовут Михаил и сейчас я покажу вам, как вы можете заработать в интернете. Верить мне или нет в данном видео, решайте сами. Но скажу две вещи. Первое, я терпеть не могу лохотрон, но купил в свое время курсов. И второе, если вы досмотрите это видео до конца, то вы заработаете денег. И я заработаю немного денег. Если вы не посмотрите это видео, то вы не заработаете денег. В любом случае, прежде чем принимать решение, рекомендую досмотреть это видео до конца. Итак, в январе этого года в интернете появился очень необычный сервис для заработка. Вернее, это даже не сервис, а сервер, то есть удаленный компьютер, к которому может подключиться любой человек и зарабатывать в нем с помощью определенной программы. То есть вам не нужно ничего устанавливать, скачивать и работать вы можете из любой точки мира. И с любого устройства, но желательно подключаться именно с компьютера, потому что тогда вам будет удобнее всего. Сейчас я покажу вам, как выглядит этот сервер вход в систему, я ввожу свой логин и свой пароль. Нажимаю «Войти». И вот что мы видим. Привычный рабочий стол, на котором 4 ярлыка. Только я к нему подключился прямо из своего браузера. Так же будете делать и вы. Первый ярлык – это сама программа. Давайте ее откроем. Здесь у меня на балансе 6840 рублей. И эта программа использует мощность моего компьютера для того, чтобы анализировать динамику валютных пар и зарабатывать деньги. Сейчас покажу, как это происходит. Для работы программе нужны специальные сигналы. Сигналы это второй ярлык. Запускаем его. И здесь вы видите отчет по валютным парам. Евро-доллар, фунт-доллар доллар, иена и так далее. И сигналы активно покупать, продавать или нейтрально. Здесь мы выбираем эту валютную пару и руководствуясь этими сигналами выставляем 1 минута. Вот евро-доллар я выбрал. Выбираем. Здесь написано активно покупать, активно покупать, активно покупать, продавать. Выбираем активно покупать, активно покупать, активно покупать, продавать. Нажимаем анализировать. Отлично, программа заработала 1550 рублей. Обратите внимание, что программа работает тем быстрее, чем мощнее у вас компьютер. У меня самый мощный компьютер, я специально купил себе такую мощность, и поэтому программа зарабатывает у меня так быстро. Если у вас программа будет работать медленнее, то для этого существует вкладка Мощность, на которой мощность можно повысить. Мы ее потом рассмотрим. Но самая интересная вкладка ⁇ это партнерская программа. Собственно, благодаря ей появилось это видео, и в этом моя выгода от того, чтобы обучить вас этому заработку. Открываем партнерскую программу и видим, что партнерская программа позволяет получить дополнительный заработок в системе за счет приглашения других пользователей. Партнер получает личную партнерскую ссылку 20% отчислений от заработка рефералов без ущерба для вас. И промокод на скидку 94% на первое пополнение баланса для привлечения рефералов. Это самый интересный момент. Прежде чем идти дальше, возьмите листик и запишите мой промокод 25791. Вам нужно будет далее его ввести. Обратите внимание на топ мастеров вот на третьем месте это мой ник, то есть вот мне партнерская программа дополнительно за неделю принесла 25680 рублей. Это не счета этого заработка, который создает сама программа. Именно поэтому мне выгодно научить вас зарабатывать, потому что чем больше зарабатываете вы, тем больше зарабатываю дополнительно я. Давайте покажу, как выводить деньги из программы. При достижении на балансе 3000 рублей, вы можете нажать эту ссылку и выбрать, куда выводить деньги. Можно на банковскую карту, WebMoney, Яндекс или Киви. Я сейчас выберу Яндекс кошелек. Выводить можно 3000 рублей, 15 тысяч рублей, 30 тысяч рублей и 100 тысяч рублей за раз. У меня сейчас на балансе 8300 рублей, поэтому я могу вывести только 3000. Я сейчас зайду на свой Яндекс кошелек, скопирую его номер. Так, сейчас у меня на балансе 5326 рублей. Я копирую номер, ввожу в программу, указываю, нажимаю продолжить. И здесь окно подтверждения. Написано, что деньги поступят в рублях по курсу Национального банка и оплата комиссии не требуется, так как я уже оплачивал. Нажимаю подтвердить. Отлично, спасибо, деньги поступят в течение нескольких минут. Как видите, с баланса деньги списались. Итак, только что пришло уведомление. Проверяем наш Яндекс кошелек. Обновляем страницу. Отлично, видите, перевод 3000 рублей ровно. Пришло буквально через 4 минуты. Вот, обновляем страничку еще раз. Нажимаем перезагрузить. Ничего никуда не пропадает. Я на самом деле обычно на вебмане деньги вывожу, на Яндекс реже. Но сейчас покажу. Давайте заработаем 15 тысяч рублей и выведем 15 тысяч рублей. Итак, возвращаемся к сигналам. Сейчас евро, доллар нейтрально, нейтрально, нейтрально. Ага, уже активно покупать, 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 продавать. Ну, давайте посмотрим. Активно продавать. Нажимаем евро, доллар. Анализировать. 1600 рублей. Давайте другую валютную пару. Доллар, франк. Выбираем здесь. Так. продавать продать везде продавать так. ага тут уже нейтрально анализировать 900 рублей давайте австралийский доллар доллар аудиосд тут везде покупать нейтрально анализировать. Так. Еще раз, пока можно. 600 рублей. Еще раз можно. Так, 830 рублей. Видите, чем, если одинаковая валютная пара, то меньше заработок. Давайте, пусть будет евро иена. Продавать. И активно покупать везде полторы тысячи норвежский доллар доллар попробуем активно покупать Отлично, почти. Пробуем еще раз. Отлично. На балансе 17 тысяч рублей. Давайте перезагрузим страницу на всякий случай. Откроем программу еще раз. Деньги никуда с баланса не пропадают. Нажимаем Яндекс кошелек. Теперь, как видите, доступна сумма 15 тысяч рублей. Снова копируем номер кошелька. Вставляем. Нажимаем подтвердить. Вот списалось с баланса 15 тысяч. Ждем поступления. Итак, снова пришло уведомление. Обновляем наш кошелек. Отлично, вот перевод 15 тысяч рублей через 10 минут после первого в общей сложности. Сейчас на счету 23 тысячи рублей. Тоже деньги никуда не пропадают. Поэтому, как видите, система отлично работает. Единственный неприятный момент при работе с программой заключается в том, что для того, чтобы зарабатывать в ней новому участнику, то есть, например, вам, нужно пополнить баланс на 1000 рублей. Но если помните, я в середине видео называл вам промокод. Этот промокод благодаря партнерской программе дает вам скидку 94% на первое выполнение баланса. То есть вместо 1000 рублей вы заплатите всего около 60 рублей и баланс программы будет 1000 рублей. Поэтому если вас заинтересовало данное предложение, под этим видео есть кнопка начать работу с программой и следуя дальнейшим инструкциям вы сможете зарабатывать на своем компьютере и выводить деньги на свои кошельки. Обратите внимание, что программа будет активна до лета 2017 года, поэтому, пожалуйста, поторопитесь. Удачи и до встречи в следующих видео!